Всем привет! Мы находимся не в экзотических странах, а на Киевщине. Районный центр Володарка. И тут вот есть необычный парк ⁇ Остров Сакуры ⁇ И вот сегодня мы по нему пройдемся и посмотрим, какая невероятная красота здесь. Кто бы мог подумать, что тут вот такая вот красота. На входе вот встречают нас такие вот цветы, деревья, камни, львы. Вот стоимость входа 50 гривен взрослому, школьникам, студентам 30 и работает кроме понедельника. И вот мы уже на территории. Вот такая вот красивая ухоженная территория. Много чего в восточном стиле. Вот такой вот мостик. Здесь течет речка, на ней был небольшой остров. И местный меценат благоустроил эту территорию. Вот посмотрите, постриженные газоны, высаженные деревья, различные архитектурные формы в восточном стиле. Ну, там вы видите не только в восточном. Фонтаны. Все-все-все очень красиво. Единственное, что мы не попали сюда в сезон цветения сакуры. Но зато здесь было все равно очень красиво. И было очень много других красивых цветущих растений. Ну и вот вообще-то это центральная часть. Мостик посреди вот такого вот импровизированного озера. Справа фонтан Дельфин. С той стороны слоны тоже фонтан. Видите, работают. Вот тут, вот на берегу, разноцветные маки. Все привыкли, что маки алые, а здесь и розовые, и бордовые, и белые. Вот еще один фонтан слон. Но вот эти слоны, они работают не постоянно, не с какими-то перерывами. Но там беседка была в конце. Это вот на другую сторону от мостика. Здесь, опять же, такое вот место, где можно посидеть. Ну, сегодня людей не очень много, потому что еще как бы действует карантин. Ну, не карантин, а все равно люди берегутся от вируса. А вот такие красавцы. Тенцы лебедя. И посмотрите, как красиво лебедь крылья держит. Вот он на заднем плане небольшой такой. Зверинец, ну там, точнее не зверинец, вот птиц содержат разных павлинов, фазанов. Вот видите, тоже люди ходят, гуляют, фотографируются. И вот такой вот холм. И наверху пахода. Это беседка, в которой тоже можно посидеть. Ну, в этом холме есть секрет. Немножко позже мы подойдем и увидим этот секрет. Ну а тут вот плавают эти красавчики. И вот еще один алый маг. Ну мы решили обойти всю территорию. Еще полюбуемся маками, какие они здесь все разноцветные, красивые и большие. Это как бы компенсация, что сакуры сейчас нету цветущей. Вот детская площадка. Я думаю, дети с удовольствием по такой погуляют. Вот такой вот кустик с зонтиком. И мы идем по этой аллейке, обойдем вот это озерцо. Кто приехал сюда, может посидеть, подышать воздухом. Вот вместо сакуры еще и вот такие цветы. Ну и вот здесь такой ракурс, вот этот вот слон фонтан. Ну и тут на берегу такие вот цветущие маки. Конечно, красота невероятная. Ну, а вот это идет ограда этого парка. Уже красиво сделано. Вот китайская мельница или японская. Вот тут в сторону есть ступеньки, можно спуститься к воде. Есть несколько таких спусков. Ну а я подхожу к вот такой вот беседке над водой. Сейчас спущусь вниз. Здесь тоже можно посидеть, отдохнуть. Если заметили, там наверху стоял мангал. При желании можно сделать шашлыки и посидеть здесь покушать. Ну, вот еще продолжение детской площадки. Ну, это с края панорама на мост. Фонтан Дельфин. Конечно, когда мы сюда ехали, не ожидали увидеть такой красоты. Но это место еще, наверное, мало известно. Ну идем дальше, тут опять же все в цвету. И конечно слышны звуки птиц, шумящей воды, будем там дальше проходить. А вот территория парка заканчивается. Дальше продолжается речка. Там сидят рыбаки. Видели и цаплю здесь. Но она не попала в кадр, не успели заснять. Это мы уже перешли озерцо. С другой стороны находимся. Ну и вот видно тоже место, где можно спуститься к воде. И вот такие вот, я не знаю, как правильно называется. И видите, как ухожен, выстрижен газон. Вот такая вот красивая детская площадка. Я думаю, дети с удовольствием здесь бегают. Тоже выполненная в восточном стиле. Ну и получается небольшой ботанический сад. Высажены деревья разных пород. Ну и вот под ним вот цветут фиалки, вот такие разноцветные. Вот древнегреческая колонада. Вот такие цветные кролики. Ну и один маленький, похож на реального. Видите, здесь тоже есть столик, стульчики, можно посидеть. Вот даже хвойные деревья нас балуют своим цветом. Компенсация за то, что сакура сейчас не цветет. Вот впереди сад камней. Ну вот видите, сейчас слон уже не работает. Он какое-то время пускает воду, потом пауза. Ну, сейчас отдыхает. Ну и по японским традициям должно быть три слона. Вот мостик с другой стороны. Красиво высаженные клумбы. Вот опять беседка, погода. Эти люди сидят, отдыхают. Ну а мы идем дальше. Просто пока люди, мы не хотим туда подниматься. вид с этого берега ну, и вот такая вот скульптура я здесь не увидел надписи что она обозначает и опять же ухоженные клумбы все разноцветное все цветет вот справа еще одна интересная беседка для отдыха ну, как правильно назвать, не знаю. Парашют или как-то по-другому. Ну, а вот секрет этой беседки. Внизу находится грот. Видите, я специально оставляю еще звуки, не накладываю музыку. Вот тоже такая вот фигура. Динозавра, дракона. Ну и здесь хорошо слышен шум воды. Сейчас зайдем внутрь. И посмотрите, как здесь тоже красиво. Можно тоже есть скамейки, Кто хочет, может и здесь посидеть, помечтать, помедитировать. Вот такой красивый, интересный фонтан. Ну, из грота выходим на солнечный свет. А вот это желтая магнолия. Ну, она молодая, но все равно, видите, есть несколько цветков. Так, ну и пользуясь случаем, что сейчас свободно, поднимаемся наверх. Отсюда хорошие панорамы на окрестности. И вот там вот еще водопад. Вот еще по дорожке встречаются такие столики, что можно посидеть. Я так понимаю, что раньше тут можно было и кофе где-то купить, посидеть, попить кофе. Но сейчас стараются все-таки, чтобы меньше людей было. Вот в древнегреческом стиле, или может в древнеримском. Вот забор, за забором Жизнь течет своей, своей чередой. Какие гуси гуляют за забором. Там гуси, а здесь красивые цветы. Ну а вот это, наверное, их главный. Так, ну мы уже почти все посмотрели. Правда, мы не были у центрального фонтана. Вон он прямо. Ну и сейчас мы направляемся к водопаду. Видите, везде есть лавочки, что можно посидеть, отдохнуть. тоже хочу туда зайти внутрь. Тем более, что видите, написано, что это целебный водопад. Спасибо, вот тут водятся черепашки. Ну, мы не заметили здесь черепашек. Может потому что еще так прохладно было. конечно, здесь тоже ощущения невероятные. Ну, mm. мы уже посмотрели почти все. По дороге встречаем еще такую скамейку тут тоже урны красивые. Вот, вот это ручеек, который от водопада течет. Камнями выложено. Ну и с другой стороны еще. Как видите, как он изгибается тоже небольшой пруд вот маленький и течет туда дальше вот еще цветы вокруг деревьев вроде такие простые ну, очень-очень красивое. Ну, дерево не обольщайтесь, это искусственное. Оно в цвету и зимой, и летом. Ну, а мы направляемся к вольерам, где находятся птицы. Ну, вольеры нас тут не очень впечатлили. Тем более, что снимать через сетку... Как-то не очень было. Ну вот единственное, только вот белый павлин. Посмотрите, как он раскрыл свой хвост. Ну из-за сетки было не очень хорошо видно. Лучше вот поснимать лебедей. Это видно. Папа, а здесь мама с маленькими лебедятами. Там вот их домик запрятан от посторонних глаз. Ну, кроме лебедей сюда залетают и вот такие утки. Ну и все, мы уже практически все посмотрели. Тоже красивые цветы, маки сблизи такого необычного цвета. Ну а вот еще и белый мак. Тут уже какие-то административные здания. По вот этой дорожке отправляемся к выходу. Ну что символизируют эти камни? Сейчас почитаем ледниковый период. Конечно, чем они напоминают ледниковый период, я не пойму. Но раз ледниковый период, спорить не будем. Тут вот такие фигуры между сосен Ну и мы уже почти возле выхода. Вот еще тоже место, где можно спуститься к воде. Ну а вот это уже возле выхода здания. Скорее всего здесь было кафе. Сейчас оно не работает по понятным причинам. Видите, столики стоят. Ну, а покушать, наверное, все шли сюда. Потому что, видите, внутри такие столы как раз стоят. Наверху кинг-конг. Ну и вот там вот часть этого здания написана администрация. Вот уже выход. Ну и я немножко пройду сейчас уже за территорией этого парка. Посмотрим, что осталось за территорией. Вот напротив кафе. Вот. С той стороны дома, возможно, владелец этого парка там живет. И видите, дальше стоят вот такие столики. Ну, я думаю, в другое время здесь люди отдыхают, кушают. Мы теперь пройдемся сбоку, посмотрим на этот парк со стороны. Вот тут вот ряд таких плодовых деревьев, тоже вот клумбы с цветами, такая статуя, которая осталась за кадром, ну, потому что сюда уже как-то не ведут туристические маршруты. Ну и дальше в свободном обозрении можно увидеть оленей. Это находится за территорией парка. У них очень большая территория. Ну а кроме оленей еще здесь есть и ламы. Мы когда подъезжали, они подошли близко к посетителям и кушали у них прямо из рук. Вот такие вот красавчики. Ну все, на этом я уже буду заканчивать свой выпуск. Посмотрите еще в таком ракурсе на парк. Подписывайтесь на наш канал и путешествуйте с нами.